У носков теперь есть своя стиральная машина. И это не шутка. В предпродажу в Китае поступила стиральная машина для носков Xiaomi Mia Mini Washing Machine. Ее можно купить за $275. Машинка ультракомпактная, на 1 килограмм белья. Есть голосовое управление, взвешивание и автодозирование порошка. Также есть сушка и паровая стерилизация. Несмотря на мини-размеры, можно выбрать один из 20 режимов стирки. Жаль, правда, что нет режима, при котором носки по парам раскладывает. Есть цикл на 15 минут и с удалением пятен. Когда старт продаж в РФ, пока неизвестно. Ну что, признайтесь, взяли бы такую или для носков это слишком?